Смотрите в этом выпуске проекта «Своих не бросаем». Добровольцев по-прежнему много? Ежедневно до 1500 кандидатов приходит в стране. Это уже люди, которые вписали в себя в историю. Когда уходит гуманитарный конвой, мы уже знаем, куда он идет. У вас сын недавно женился, и вы даже не были на его свадьбе. Я не смог бросить свой личный состав. Выверено было до каждого миллиметра, взвешено до каждого грамма. Здравствуйте, это проект «Своих не бросаем». С вами Лиана Кириллова. И Артур Галеев. Здравствуйте. Гость в нашей студии сегодня – советник главы Республики Башкортостан по вопросам взаимодействия с военнослужащими Олег Фендирович Камалетдинов. Здравствуйте. Здравствуйте. Олег Фендирович, у вас насыщенная трудовая биография. Вы служили в МВД, командиром взвода, а сейчас советник главы Республики Башкортостан. В эту должность вы вступили в 2022 году. Вот за прошедшее время много удалось сделать? Я считаю, что мы сделали очень много. После, скажем так, моей службы у меня была трудовая деятельность. Я работал военным комиссаром 2 муниципальных районов в Республике Башкортостан. Занимался также частным охранным бизнесом, но все это уже в прошлом. Возглавлял общественную организацию. И вы все помните, как в 2022 году мы вышли с предложением главе республики об организации, о создании наших добровольческих подразделений. Делалось это с целью того, что многие наши ребята уходили служить они в различные воинские части. Мы вспомнили, как комплектовалась наша 112-я Башкав-дивизия. Вышли с обращением к Радию Фаридовичу, нас услышали. Министерство обороны нас услышало, и началось. Создали мы сначала батальон Шаймуратова, буквально через неделю батальон Достовалова. Эти батальоны у нас уже легендарные, особенно наш батальон Шаймуратова, который находился на всех острых углах специальной военной операции. Это и Херсон, это и Луганская Народная Республика, и сейчас бьются на Артемовском направлении. Это уже люди, которые вписали в себя в историю. Также потом Радий Фаридович предложил собрать полк. Мы сформировали, собрали. Да, работа была гигантская, но все у нас получилось. Сформировали, скомплектовали, прошли боевое слаживание. Ребята вот уже почти полгода находятся на линии боевого соприкосновения, выполняют боевые задачи. Олег Фендирович, а когда вы только объявляли о наборе в батальон Шаймуратова, о наборе добровольцев, вы говорили, что вы знали, что наберете людей, но не ожидали, что это получится так быстро, да, и в результате вот там с небольшой разницей, как вы отметили, у нас ушли и батальон Шаймуратова, и батальон Достовалова в зону СВО. А спустя 1,5 года сейчас добровольцев по-прежнему много? Со слов представителей военного комиссариата, также набор продолжается. У нас много других воинских частей, где необходимы люди. Ежедневно до 1500 кандидатов приходит в стране. Поэтому с этим, я считаю, у нас проблем, лично у нас в республике проблем нет. Ребята идут, это у нас большой патриотический порыв. Республика у нас всегда Этим славилась. Совсем недавно наши взяли опорный пункт и плацдарм, которого до этого наши не могли взять целый год. И пришли наши бравые воины из Башкортостана. Башкирские бойцы, да. И мы забрали и опорник, и плацдарм. И вот все дело в боевом духе. Да, я как раз сам находился в это время там, вместе с полком Башкортостан. Да, честно скажу, мы готовились более месяца. Командир полка у нас очень грамотный офицер, очень толковый. Он разработал вместе со своими заместителями операцию, как говорится, выверено было до каждого миллиметра, взвешено до каждого грамма. Очень долго мы готовились, тренировали личный состав, тренировали все подразделения, штурмовиков до танкистов, артиллерии, все было выверено. А до нас там находились другие соединения, и более года этот плацдарм не могли они взять. Попытки были, попыток было много, теряли людей, не получалось. Мы пошли и выполнили. Но благодаря такому офицеру, как командир полка, действующий командир полка Башкортостан, мой начальник штаба. Мы вместе воевали под Киевом и уже начали освобождать Луганскую Народную Республику. Кстати, Артур, а это тебе от командира полка. Здорово. Спасибо большое. Но это место ты очень хорошо знаешь. Что-то отважные. Кременную мы освобождали. Да.
Кременную, да. Мы 2 недели брали город Кременную, и да, начальник штаба тогда еще служил в Чебаркуле. Мы вместе отвоевывали эти земли в Луганской Народной Республике. Олег Федорович, ну вот во время выполнения таких боевых задач получается так, что берут военнопленных. Что с ними происходит потом, когда наши ребята берут в плен? Ну, естественно, ими интересуются наши разведчики, опросы, допросы. Ну, а потом дальше их забирает контрразведка. Ну, дальше с ним ведется работа. Ну, вы сами знаете, наше отношение к военнопленным. Поэтому Всегда кормят. это максимально человеческое. Максимально человеческое, да. Они все накормлены, переодеты, все в тепле. Поэтому у нас отношение ко всем одинаковое. Олег Федорович, а если говорить о наших ребятах, которые попали в плен, как работа обстоит? Совсем недавно информация была, что более 200... Один из самых масштабных Да, обменов. масштабно 248 так. человек. Да, вот были освобождены, и там есть один наш с Башкирии, ну, не с наших добровольческих подразделений, а один наш с Башкирии. Сестра мне его лично звонила, потому что поиском мы занимались вместе. Жив. Ну, во-первых, сторона противника должна выставить нашего военнопленного на обмен. Только после этого мы начинаем, мы узнаем, что да, человек жив, что он находится в плену, и принимаем все меры по вызволению наших ребят. Работа очень тяжелая. Надеюсь, что все, кто еще там, все будут целы, и мы их вернем домой. Очень часто к вам обращения поступают из социальных сетей. Ведь я знаю, что у вас организована работа с Центром управления Республики Башкортостан. Жители пишут обращения в социальных сетях, их сотрудники ЦУРа обрабатывают, и все эти вопросы, которые именно по теме СВО, в том числе и к вам тоже попадают. Как с ними работа проводится? Да, обращений очень много, но хорошо, что у нас вот сразу было отлажено. Это, как говорится, очень замечательно. Подключили мы всех. Все министерства, все силовые структуры, подразделения, кураторы. И поэтому работа ведется, ну, насколько она может вестись. Ответы даются практически где-то даже моментально. Выходим на связь с Министерством обороны. Все, что можем, все, что в наших силах, мы отвечаем, никого не игнорируем. Олег Федорович, а вот с какими вопросами чаще всего приходится сталкиваться? На данный момент у нас в основном пропавшие без вести, а также ребята, которые получили ранения по лечению. Это то, что приходит от родственников. Раньше, не побоюсь этого слова, нас бомбили по выплатам денежного поначалу, удовольствия. когда Поначалу, еще, да, вот вопросы постоянно. Мы, по-моему, только этим и занимались, да, там, невыплаченное денежное удовольствие. Ну, совсем разобрались? Да, вы сами обратили на внимание, что сейчас очень сильно уменьшились данные обращения. Сейчас в основном у нас по ребятам, которые не выходят на связь. Я не говорю, что они все пропали без вести, просто многие не выходят на связь. Вот по истории еще создания и наших добровольческих батальонов, первый батальон Шаймуратова, они когда зашли, их сразу же, как говорится, с корабля на бал, с паровоза сразу... В активные боевые действия. Да, активные боевые действия. И ребята просто не были на связи некоторые по 1,5 месяца. Ну реально, была такая ситуация. Вообще связи не было никакой, абсолютно. Выезжали за 40, за 50, за 60 километров мы выезжали, чтобы выйти на связь, хотя бы доложить руководству республики, как дела обстоят и прочее. Сейчас же уже таких случаев нету, когда прям по 1,5 месяца. Сейчас я даже приятно удивлен. Министерство обороны сделало свой интернет, там есть военный интернет, и, по крайней мере, до уровня командира батальона уже интернет есть. Даже вот если какие-то проблемы в семье, сразу пытаемся оповестить командование подразделений, вытащить человека с линии боевого соприкосновения и отправить домой. Но пока наши бойцы там на передовой, жители здесь тоже активно вносят свой вклад, и прямо сейчас мы предлагаем посмотреть сюжет. Вот такой станок по нарезке лент для плетения маскировочных сетей смастерил умелец из Агиделя. Волонтеры отмечают, что это очень упростило работу и позволяет экономить время. В Белокотайском районе серебряные волонтеры завершили плетение первой маскировочной сети в этом году. В предстоящий гумконвой они планируют отправить много разных сетей. Ткани для этого уже закуплены.
Изготавливать маск-сети продолжают и в Давлекановском районе. Активная работа организована в мастерской «За наших», куда волонтеры приходят каждый день, невзирая даже на плохие погодные условия. В Кубьязовском доме культуры в Аскинском районе провели мастер-класс для учеников старших классов по изготовлению окопных свечей. За несколько часов ребята вместе с педагогами смогли сделать 70 блиндажных свечей. В Чешминском районе изготавливать окопные свечи продолжают жители села Ябылаклы. Активистов с каждым днем становится больше, и теперь они собираются в местной мечети Салям. В Гафурийском районе формируют очередную партию гуманитарной помощи. Жители плетут маскировочные сети, вяжут теплые носки и перчатки, изготавливают окопные свечи, заживляющие мази, домашние сладости. В Илишевском районе к сбору гуманитарной помощи подключился кадетский класс имени дважды Героя Советского Союза Мусы Гареева, средней школы номер 4 села Верхнеяркеево. В пункт приема ребята принесли вещи первой необходимости для участников СВО. Жительницы Липовского сельсовета Архангельского района в январе активно готовили домашнюю лапшу. Кто-то из односельчан помог средствами на покупку продуктов для лапши. К процессу активно подключились мамы и супруги участников специальной военной операции. Акцию «Готовим для своих» запустили в Белебеевском районе. Жители сделали домашние заготовки и в ближайшее время отправят их в зону СВО. В Бакалинском районе эстафету добрых дел подхватили староиликовцы. В новом клубе для бойцов они изготавливают теплые вещи из натуральной овечьей шерсти. От Орджоникидзевского района Уфы в зону проведения специальной военной операции отправили мобильную баню. Такие бани там очень востребованы. Посылка уже дошла до адресатов. Бойцы в ответ прислали видео с благодарностями. Мобильную баню для бойцов полка Башкортостан на свои средства построили и белорецкие предприниматели. В Бишбулякском районе жители объединились, чтобы помочь участникам СВО. Один выделил древесину для изготовления стройматериалов, другой предоставил КАМАЗ для ее перевозки на пилораму. Готовые доски отправят на передовую. Гуманитарную помощь для бойцов в виде колотых дров подготовил и Дуванский лесхоз. Из зоны СВО видео с благодарностями за гуманитарную помощь прислали военнослужащие из Благоварского района и заверили, что посылки дошли до мест назначения. Выражаем огромную благодарность за оказанную помощь. Также выражаю огромную благодарность жителям Благоварского района за то, что они нас не забывают, всячески поддерживают. Это дорогого стоит. Победа будет за нами, мы вас не подведем. Это проект «Своих не бросаем», и я напоминаю, что у нас в студии сегодня советник главы Республики Башкортостан по вопросам взаимодействия с военнослужащими Олег Фензирович Камалетдинов. Олег Фензирович, мы только что посмотрели сюжет. Жители республики, они практически с первых дней уже собирают гуманитарные конвои. Они у нас из республики каждые 2 недели, ведь уходят. Как здесь эта работа организована, понятно. Вот когда гуманитарный конвой пересекает ленточку, как там дальше это распределяется? То есть как приходит понимание, в какой батальон уходит, мобилизованным, в полк Башкортостан, равномерно, неравномерно? Как вот распределение идет гуманитарных грузов? Ну, как я говорил, что у нас у каждых подразделений наших, это, во-первых, добровольческие, это наши мобилизованные ребята, там, где массово находятся жители Башкортостана, там, где наши ребята, мы вот знаем их, у нас закреплены кураторы за каждым подразделением. И, как правило, когда уходит гуманитарный конвой, мы уже знаем, куда он идет. Мы, естественно, сообщаем командованию части, командирам подразделений. Они нас встречают, но, как правило, это у нас происходит в Красном Луче, в нашем логистическом центре. Грузы даже не раз в 2 недели, они намного чаще, бывает даже и через день приходят. Я имею в виду общереспубликанский гуманитарный конвой, помимо этого с районов, из городов. Да, помимо этого с районов, из городов, они уже знают, куда ехать. У нас все на связи, все главы муниципалитетов, у нас с каждым воином на связи. Они знают, где находится каждый воин. И, естественно, кто-то пытается все охватить. Я знаю, что есть главы, которые приезжают и находятся там чуть ли не неделю, они полностью пытаются всех объехать, линию фронта объезжают, а это более 1000 километров, вы представляете, да, это 4 новых наших российских региона. А кто-то приезжает на чуть поменьше, но груз какой-то, допустим, передается на руки ребятам непосредственно, где-то остается в логистическом центре. Ну а далее уже груз идет по адресатам. Ну и по запросам, видимо, да? Да, ну обычно, как правило, сейчас уже мы уже давно всех уже попросили и научили
все общественные организации, все благотворительные организации. Давайте работать по запросам. Что воинам нужно, то и везите. Когда Радик Фаритович возглавил республику, он начал искоренять понебратство и байство. Олег Федорович, скажите, а в батальонах такое имеется? Да, тут маленько другая история. Тут война. Ну, это просто исключено. Поэтому все на войне на основании только своих личностных и морально-деловых качеств. Как ты сможешь повести за собой свой личный состав? Какой у тебя авторитет? А авторитет командира, вы сами знаете, как зарабатывается. Он зарабатывается на поле боя, он зарабатывается отношением к личному составу, отношением к своему делу и так далее. Но опять же, возвращаться, вот я сейчас последние месяцы и вообще весь год я находился с полком Башкортостана. От отправки 1-го батальона 26 апреля мы отправили мурзиновцев. И вот буквально вот перед Новым годом я вернулся. Я вот сразу скажу, вот как, ну, например, командир полка, он идет когда на ЛБС, он с каждым солдатом здоровается за руку. Каждого солдата спрашивает, как у тебя дела. Вот. Этого дорогого стоит, поэтому авторитет командира зарабатывается только там. Олег Федорович, вопрос по раненым бойцам. Где их лечат? Куда направляют? Да, ребята, которые получают ранения, отправляются, как у нас говорится, на первичник. Там уже идет распределение в зависимости от степени ранения, от тяжести ранения. Если более легкое оставляют ребят там, в зоне СВО, в наших госпиталях. В нашем полку медроту мы отправили в Луганск, где они полностью взяли под себя госпиталь для легкораненых на 500 коек. Вы можете представить? Огромный объем. Огромный объем. Там, да, конечно, они выполняют свою работу как положено, качественно. И вот легкораненые, естественно, они остаются в зоне СВО, долечиваются, возвращаются в строй. Ребята, которые уже посерьезнее ранения, естественно, их выводят из-за ленточки и направляют в госпиталя Министерства обороны. Угу. Олег Федорович, а вот многие раненые просятся на лечение домой, в республику. Это как вот, возможно? Это возможно, но вы сами понимаете, они являются действующими военнослужащими. У нас на территории республики нет военных госпиталей Министерства обороны. То есть мы им официально не можем оказать помощь. Ближайшие госпиталя это у нас Оренбург, Екатеринбург, Челябинск, Самара. У нас, к сожалению, так получилось, что в Башкирии он отсутствует. И поэтому, Радик Фаритович принял решение, что у нас есть ребята, которые приезжают в реабилитационный отпуск, то есть после тяжелого ранения, и мы здесь их долечиваем в любых медицинских учреждениях нашего Минздрава. Плюс к тому еще ребята приезжают в отпуск краткосрочный, но все равно это 15 дней, и все равно тоже успевают получить медицинскую помощь. Обращаются, мы все, что можно. Ну, как говорится, дома и стены помогают. Да, очень хочу выразить большую благодарность нашему Минздраву. С ними у нас наложен тесный, плотный контакт. И даже не по линии лечения наших военнослужащих, а по линии лечения членов семьи наших военнослужащих. Потому что ко мне там обращаются ребята, они подходят и говорят, у моей маме плохо, товарищ Садник, помогите, пожалуйста. Я сразу же набираю наш Минздрав, там тоже колл-центр у нас создан. Буквально час-два мне идет обратная связь, все, госпитализированы, помощь оказана, ведется лечение, все нормально. Пусть военнослужащий не переживает. Олег Федорович, у вас сын недавно женился, и вы даже не были на его свадьбе, потому что вы были в зоне специальной военной операции. И он военнослужащий. И вы его не отговаривали? По вашим стопам идти. Во-первых, я сам поступал в военное училище, я никого не слушал. Ни маму, ни папу. Такая же судьба у моего сына. Да, совсем недавно он закончил военное училище. Он у меня военный летчик, офицер. Да, женился. Я был в это время как раз на Херсонском направлении вместе с батальоном Шаймуратова. Так получилось, что я не смог бросить свой личный состав, не прибыл на свадьбу. Ничего страшного, я в этом ничего страшного не вижу. Он военный летчик, он офицер, он своего отца понял. И он уже, насколько мы знаем, выполнял боевые задачи. Да, он уже находился в зоне специальной военной операции, делал боевые вылеты. Олег Федорович, вы сам скоро тоже за ленточку? Да, я планирую
скоро убыть туда и, как говорится, как побыстрее. Закончу тут свои дела, мне тут тоже не было более 3 месяцев, и вернусь обратно к ребятам. Они меня ждут, я тоже по ним уже скучаю. Что ж, хотим пожелать вам удачи и спасибо, что пришли к нам в студию. Спасибо вам. А с вами, уважаемые телезрители, увидимся через неделю. Это проект «Своих не бросаем», о том, что касается всех и волнует каждого. До встречи.